Ребят, всем привет, добрый день. Май, вторая половинка пошла, голубята растут. Кто-то даже пытается немножечко вон там подлетывать, перелетывать. Все хорошо. Сейчас мы сыпанем. Ну, с утра еще не совсем голодные. Ветра у нас сейчас совсем нету. Еле-еле дышит. Вот тут у нас как бы в виде минералки рыбу солил. Вылил рассол. Так они теперь вот долбут аж уже по 3 сантиметра вглубь зашли. Вот. Ну, сейчас скинем одного. У меня тут инвалид, сейчас поймаем. Ветерка нету. Вот оно мне нравится. Напарник его уехал брусовой на голубедром. А он по стечению обстоятельств из-за здоровья остался дома. Ногу сломал. Даже не знаю как и где. Пришлось оставить. Сейчас его найдем и бросим. И поглядим, как голубь летает без ветра. Понятно, что может быть кругами, видите. Ничего не шевелится. Где-то еле-еле-еле. Вот. Висит. Махало. Где-то чуть-чуть, может быть, какой-то поток направления есть и все. Сейчас одиночку бросим, посмотрим одним словом, что получится. Так, вот наш инвалидушка, который хромает. Шейка называется. Вот сейчас мы его и бросим. Безветренную погодку. Ну, немножечко уже начинает становиться на ножку, но еще не совсем. Я думаю, будет все хорошо. Ну а так вот мне в нем именно нравится все, именно в небе. На земле кажется серенькой мышкой, а в небе что-то показывает, стоит. Как бы та гармония, которая вот для меня самое то, что нужно. Так, иди, будем ловить тебя сейчас, и сейчас ты у нас полетишь. Инвалидушка. Передашь привет брусовое. Всем ребятам, всей группе. Всем привет, здоровья, благополучия. Извините, что не общаюсь. Нету времени. Как глянешь, у вас уже 200-300 комментариев. Угнаться невозможно. Постоянно нужно следить, быть в теме. Но не хватает у меня столько времени. Все проглядываю, все смотрю. Но в дискуссию не вступаю. Наблюдаю, анализирую, делаю выводы. Может быть, кто-то скажет, это неправильно, но что нужно, всегда помогу по возможности. Так что пока так. Все, поехали, ловлю, кидаю. Беленький. Называется шейка. Один на голубедроме. Гнездючок его брусовом. Это дома. Ветра мало, ласточки вокруг ерзают. Удержаться сложно. От соблазна крутиться, но тем не менее. Вот то, что та золотая серединка, которая должна быть. В моем понимании. Как некоторые говорят, должен быть хвост, длина крыла,
Но все должно быть в соответствии. Должен быть наклончик, легкость. Конечно, здесь может быть, если сейчас будем подтягивать, будет мазать немножко. Хвоста-то, конечно, такого нету. Крыла длинного такого нету. Но зато все, что нужно в нем есть. Наклон есть. Относительно стойка есть. Постав крыла правильный. А где я его потерял уже? Вот он. Это ветра нету совсем. Вот. Висит. Цепляться не за что. Цепляться совсем не за что. Так, а наш он где-то машкара пошла. Вот он. Только маленькое направление. Но чуть-чуть наперед проходит. А голуби без ветра летать не хотят. Может быть, вверху, конечно, чуть-чуть что-то есть. А тут уже машкара в рост лезет. Вроде бы и мороз был, и все на свете. А все равно... О, что-то испугало. Пошел галас это. Это нехорошо. Это совсем нехорошо. Вот такой беличок, называется шейка. На голубедром хотел тоже его отправить парочку, но так случилось, что сломал ножку. Даже не знаю при каких обстоятельствах. И сейчас был, наложил шину 7 дней. И сейчас вот ножка немножечко отходит, но все равно еще тягает ее. Да. Кто-то скажет, пошел на круг. Ну а что делать, если ветра вообще нет, и высота уже вон где. Цепляться за что-то надо. Вот вторая крестовинка. Мачта висит. Так, не мачта, а махала. Видите, вообще ветра нету, не дышит. Так. Будем искать, подтягивать. Ласточки шныряют. Так, где он есть? Вот он, вот он, вот он. Специально показываю, как есть. Что да, когда ветерок, поверьте, стойка у него мертвая, ну а без ветра николаевская птица все-таки должен быть упор какой-то. И поэтому отсюда болтанка, но зато постав крыла постоянно какой. Постоянно вот в работе. Сколько времени? Плюс ласточки, плюс вся фигня. Так, вот где ласточки шныряют или стрижи. Все. Как бы для меня вот это вот то, что мне по душе. Маленькая, аккуратненькая
легкое, с поставом правильного крыла, в моем понимании. Все, ребят, всем спасибо, до свидания. Мира, добра, любви, благополучия. Все, пока.